Господа, я тут что подумал, мы же по сути восстанавливаем машину как с завода, да, вот это состояние. То есть мы некое разворачиваем вспять вот эту привычную нам автожизнь, где машина все-таки после завода, она стареет обычно, а мы ее вот хоп и восстановили как новую. И мне кажется, не нужно бояться таких перемен на самом деле, потому что сейчас такая обстановка, как сегодня, это время инвестировать в себя. И инвестиции в себя — это то, что никогда не устареет. Ты и твои знания. Новые знания не только вдохновляют вас, расширяют ваш кругозор, но и сделают вас более востребованным специалистом. Именно поэтому я сегодня вам расскажу про курс Python-разработчика от SkyPro. На Python, к примеру, написаны те самые сайты и приложения, которыми мы пользуемся абсолютно каждый день. И Python — это один из самых популярных языков программирования, а специалисты крайне востребованы. Вот более 7000 вакансий, что также напрямую отражается и на их зарплате. Можно работать удаленно, а программа обучения разработана с учетом всех требований к начинающим разработчикам. Причем основной упор делается именно на практические занятия и на реальных проектах, которые позже можно будет еще и добавить в портфолио. При этом есть то самое приложение, при помощи которого обучение можно будет делать абсолютно в любое время и в любом месте. И главное, что по окончанию курса SkyPro вас не бросит, а помогут сделать первые шаги в карьере, подготовят вас к собеседованиям, отберут вакансии и составят резюме. Ну а для моих зрителей, естественно, есть промокод Академик, который даст вам скидочку 10% на все курсы от SkyPro. Так что спешите, ссылка будет в описании. Ну вы в курсе. Здравствуйте, господа! 13-я счастливая серия по Audi S4, и я уже точно знаю, почему она счастливая. Даже Владимир не подозревает, почему она счастливая. Не из-за оптики даже. В вас-то мы не сомневаемся. Бампер приехал. 13 долбанных серий ехал бампер. 13 недель мы шли к этому, и он приехал. Но об этом позже. Сейчас позитивчик. Позитивчик, потому что у нас, смотрите, есть задняя оптика. Починенная, восстановленная, отреставрированная. И с ней произведен ряд работ, помимо того, что мы вам рассказывали в прошлой серии. На самом деле, из того, что мы обсуждали за камерой, то, что не попало в видео, и самая была проблема, что Hella Black и задние фонари, ну, в смысле, бленда и задние фонари, весь этот комплект Hella Black, он не с одной машины, скорее всего. Потому что это была разноцветная история. Значит, вот эти были более темные, они вот, в принципе, вот такие они и были. Просто их отполировать, хорошо помыть. Это вот такие вот у нас были фонари. Сама бленда, она была белесая, она была сильно ярче. И их нужно было привести к одному знаменателю. И отвечая на ваши комментарии вперед, да, ни в коем случае лака здесь нет. Потому что вы много писали в комментариях, и непосредственно ребята в It's-тюнинге знают, что, естественно, если вы покроете лаком, я только этого не знал, поэтому это неестественно для меня оказалось, что через какое-то время, причем даже, да, не сразу, то есть он стягивает как-то или высушивает. Иногда сразу рвет, иногда не сразу можно сталкиваться. То есть ты покрасил, лак высох и начинает прямо аж вот это вот. Тем более, ну как бы не новый пластик, не новая бленда, порвало бы по-любому. Короче, мы бы только все испортили. И эту трещину было бы видно даже с лаком и, ну, да, полностью. Ну так они все поэтому много слоев залиты. Первый слой рвет, потом пошкурили, вроде закинули еще, вроде слой получается, но трещины уже такие, что... Ну вот от этой красной просто отламывалось все руками, потому что... Да, все верно. В общем, поэтому у нас абсолютно без лака получилась оптика, она вся приведена к одному цвету, это просто еще не сделано. То есть у нас теперь, да, так мы потеряем сейчас фонарь. Смотрите, если мы это сейчас совмещаем вот так, оно абсолютно идентичного цвета. Ну, естественно, для товарища майора повторяем, что пленки здесь также нет. У нас все вон логотипы, все четко прям читается. Можно, даже если вдруг товарищ майор будет с дефектами зрения, вплоть до его отсутствия, он сможет на ощупь понять, что это сделано в Германии, Hella, и все ровно. И, соответственно, после этого сюда установлены еще лампочки, загадочные. Естественно, как по штату. По-другому не бывает. Тут у нас куча кнопочек, смотрите, что за прикол. Сейчас это что у нас? Задний ход. Да, но не ксенон. Однажды мы придем. Вы ставили когда-нибудь ксенон на задний ход? Ну, мы не ставили, но я видел. Надо будет поставить, обязательно. Какую-нибудь мы купим тачку прям сочную, и чтобы вот прямо с ксеноном, с нормальным таким, 12 тысяч кельвинов, сварочка, чтобы прям сзади сигнализировала. Задний ход уверенный? Вполне. Значит, это у нас, это габариты. Вот они работают в пол накала. Где-то здесь мы сейчас с вами нащупаем. Так, мы можем задний ход выключить. Поворотники. Опачки. Аварийка у нас пошла. Кайф. Ага. Опа, это стопы. То есть стопы у нас, как вы знаете, и габариты в Audi 100 находятся в одном моменте. И, следовательно, теперь это так. Не из недостатков, которые даже, наверное, Владимир сейчас не скажет. Такой схемы. ПТФ-ключ. Нет. Ну даже, да, нет, они есть, я верю, но они сейчас ни при чем.
Смотри, без ПТФ. Какой недостаток? У тебя салонное освещение реализуется вот этим окном. И теперь у нас инфернально красный багажник будет. Мы туда можем сделать диодную... Да, как в Passat. И будет пушка. Потому что в Passat сейчас открываешь, у меня в Range Rover хуже. В Passat просто багажник залит светом, очень ровный, классный. Вот такой хочу, обязательно. Поэтому эта штука нас также беспокоить не будет. О. Ничего себе. И ПТФ-ки задние, которыми я никогда в жизни не пользуюсь, поэтому, ну, пусть будут с другой стороны, Ну, да? все равно будет все по штату. Да, да, да. Сторон. Да, ну вот задний ход впечатляет, надо будет его потестить, конечно, в реально, потому что он еще же фокусируется, и вам, наверное, на камеру, ну-ка посмотри. Да, вы на камеру его не так видите, а когда ты встаешь так, как примерно ты вот должен ехать, он тут прям, ну, прям нормально светит. Надо еще вынести это на улицу сейчас и посмотреть, как это будет выглядеть на улице. Ну и тот фонарь доделают, и, собственно, все. Спасибо. Еще раз. Много в комментариях спрашивали, я очень неразборчиво говорю на слух, что такое какой-то там тюнинг и где его найти. Ссылочка на ребят будет в описании, так что если нужна оптика, отскакивает эта оптика от ребят просто как вот не смущает их никакие задачи. А еще у них есть Москвич 403, как у меня. И мой Москвич здесь же окажется однажды, с ксеноном, в заднем ходу. Наконец-то. То есть вот реально, вот это покупатель Москвича, если кому было интересно. Поэтому можно в очередь не вставать, он здоровый, смотрите, какой он с очередью справится. Ну да, он даже на вылет туда просвечивается. То есть это не тонированное, как вот люди любят этот бункер, да? То есть мы даже внутрь видим все отражатели и по ПТФ-кам, и по этой, и поворотник, смотри. Вот он в черном, видишь, как сразу по-другому совершенно. Да, и его также абсолютно тоже видно. Он реально как, слушай, как ГОСТ прям. Да, да. Ну, как, не как, а он и есть. То есть вот это вот классический немножко светофор, который у Audi сзади есть, это вот еще недоделанное, скажу. Давай так, чтобы вот Это все-таки... специально оставлено, чтобы ты посмотрел. Да, да, это вот еще не готово, это готово. То есть иначе бы оно было, видите, как вот так. Этот светлее, этот темнее, или наоборот, темнее, светлее. Их было не привезти. Поэтому вот они приводятся. Ну, так выглядит вообще нормас. Ни криминал, ни бункер, ничего. И все светится там, ну, должно быть идеально. Но мы это еще проверим, конечно. Итак, это габарит, я чувствую. Очень хотелось бы, чтобы это он был. А это габарит. Ну-ка. Ну-ка, давай-ка я отсюда посмотрю. На его вообще почти, грубо говоря, незаметно. Ну, что, в принципе, днем и нормально. Ну-ка. А это стоп. О, знаешь, что сделаем? Давай можно сравнить с какой-то тачкой. Можно сравнить с какой-то тачкой. Вот давай, ну вот это уже тень получится. Никитос, давай Селтос развернем. Так, ну давай сравним. Вот сейчас вот у нее горят габариты. Кто-нибудь это видит? Нет? Нет. А они горят. Они горят, реально. Вот сейчас горят габариты. Их видно одинаково, что на этом, что они. Вот габариты, если кто не знал. Вот сейчас я поморгаю, чтобы вы поняли. То есть, в принципе, яркость-то, да, она та. То есть здесь все нормально. Так, и теперь нам нужен стоп. Слушай, я бы сказал одинаково. Но там есть возможность еще регулировки. Можно и габарит отрегулировать. Нет, габарит вообще идеально. А стоп я бы сделал на всякий случай поярче. Сможем? Можно и поярче, можно и в ПТФ-ках их продублировать. Не-не-не, вот этого не люблю. У нас четко командирую. Это обычная машина, ей 500 тысяч просто подполировали. И все. Короче, стоп чуть поярче. Давай еще сравним. Ну, типа, Селтос поярче, конечно. Да. Вот, а должно быть у нас так же, как у Селтоса. И все, это сделаем, и все отлично. Да, поярче. Да. Но это не проблема. Но по габаритам точно все так же. Все, спасибо огромное. Короче, все будет хорошо в следующей серии. Или даже почему следующей? Уже в конце этой все будет хорошо. Да и все, пушка.
30 мая, господа. Месяц и 2 дня. Месяц и 2 дня. А за сколько бы вы доехали из Алматы до Санкт-Петербурга? Смотря на чего. Можно было купить просто эту Ауди в сборе, там вместе сесть и доехать на ней до Питера. Это было бы как минимум в 2 раза быстрее. Но тем не менее, компания SDEC отреагировала на наши вопли, абсолютно дичайшие в прошлой серии, в позапрошлой серии уже получается. И отправила нам бамперы. Очень сильно все извинялись, звонили много раз Ярославу, письма благодарности на всех языках, которые только можно, и даже не взяли с нас денег за доставку. А она стоила, вам напомню, 16 тысяч рублей. Исходя из этого, бампер нам вышел всего в 25, а не в 41, как предполагалось, потому что действительно стоимость доставки компания SDEC нам в рамках извинений за то, что они везли аж месяц и 2 дня, очень нужный нам бампер, нам компенсируют. Что ж, спасибо компании SDEC за обратную связь, как говорится. Фиксируем информацию. Спасибо. Они узнали, они попросили не паспорт. Так как-то получилось, да? Все прям. О, Ярослав. Уже на подступах к SDEC, да, тебя вычисляли. В общем, господа, событие это хоть праздник и со слезами на глазах, но тем не менее все равно очень радостный, потому что у нас есть бампер. У нас есть бампер. В 13-й счастливой серии у нас наконец-то есть бампер. 13 недель, а по факту даже больше, потому что проект идет больше, чем вы его смотрите. Наверное, недель 15-17, если точнее, по факту где-то, да, мы искали этот бампер. Было очень тяжело. Были разные варианты за разные деньги. До безумных 50 тысяч рублей. Ну, там, кстати, человек с справки, слово сказать, за 50 тысяч рублей, он от сердца отрывал свой бампер. 780 евро. Ну, 780 евро самый дорогой, да. Но нашелся в Москве за 50, но это прям вот человек, прям вот типа нет. Не хочу продавать, но просто вот свой типа отдам. Да, потому что это супер редкость. Это именно S4 бампер, господа. Это не S6. Это не дизельный, как вы предлагали. Давайте распаковываем, мы сейчас все вам покажем. И, кстати, да, он пришел в обрешетке. SDEC Алматы, красавчики. Нашли, кроме 3 палочек, да, не хватало. То есть, опять же, к вопросу, вы говорите, Костя, Алматы не степь. Да, не степь, но где все дерево? Если Алматы не степь, почему там нет дерева? Куда оно девается? Они не смогли вразумительно ответить. Говорит, ну вот такое бывает. Да, ну бывает такое. Ну, собственно, Ярослав обрешетку оставил в SDEC, чтобы ее отправили обратно в Алматы. На всякий случай, там нужнее 100%. Им пригодится, в общем, но они, тем не менее, красавчики. SDEC, спасибо. Он в какой-то это чтобы не перегрелся. Да. Это уже S-очный, это S4, я уже вижу. Потому что есть черные накладки и есть расширение под крылья. Ауф, это он. Господа, это он. Ну и самое главное отличие сейчас мы вам покажем. Вот оно. Да, не хватает решеток, но это не проблема, они стандартные. Я уже вижу, что это он. Все. Итак, господа, внимание. То, что делает из S4 именно S4, а не S6. Это в первую очередь бампер. Все остальное можно перепутать, покрасить цвет, что-то может пойти не так, но бампер должен быть свой. Сейчас мы его разворачиваем. Это бампер под ремонт, он не идеален за 25 тысяч рублей, но смотрите. Во-первых, бампер от S6 уже не содержит этих пластиковых накладок, листвы этих пластмассок. Это раз. И бампер от S6... с понизу такой же. То есть вам должна верхняя часть от Audi 100 быть, а нижняя от S6. У обычной Audi 100 вот эта нижняя решетка заканчивается здесь. А у S4 есть вот это продолжение. И все. Серьезно, больше никакой разницы. Здесь обычные решетки, как у любой Audi 100, они ничем не отличаются. А вот эта штука, вот именно вот эта, она есть только у S4. Ну и, соответственно, расширение на крылья по бокам бампера тоже есть только у S4. Есть еще дизельные модификации. У них тоже есть воздухозаборное окно, но оно выполнено в виде накладочки. Оно другое, отличается. Это не S-очный бампер, это дизельный бампер от 2.5 турбодизеля. Он также есть. И вот этот бампер, это, ребята, 3 в мире, 1 в Сибири. И это фактически есть. Вот этот бампер — это просто самая эксклюзивная деталь в этой машине. Его очень сложно найти, практически невозможно. Да, в Германии за 800 евро он также вводится, его можно приволочь. На курсе, кстати, уже получается не так уж прямо и много. Спасибо самому стабильному в мире денежному знаку в виде рубля. Да, живые крепления и прочее, и прочее. Не хватает только вот этих вот центральных вставочек. Их можно прямо сейчас вот там с донора снять. И, кстати... Да, можно, конечно.
Донор брали себе ребята под проект, но там уже ничего не остается. То есть он как бы... Есть же пластиковый эсочный бампер. Есть пластиковый эсочный бампер, но в нем, по-моему, не было вставок вот этих вот. Без разницы. Нет, они, вот, короче, они обычные от сотки, они подойдут. Короче, это пушка. Давай приложим. Вот. Все встало. И вот оно под крыло. Вот оно под крыло, как заезжает. Обычный сотый бампер будет плоский, соответственно, вот этого расширения не будет. Поскольку это все выполнено из АБС пластика, оно трудно расширяется, оно не дружит со стеклопластиком. В S6 не будет просто этого пластика, он будет такой зализанный. Ну, соответственно, воздухозаборы нижние такие же. Дожили. Мы шли к этому очень долго. Больше 3 месяцев. 4 месяца уже, по сути, даже. Но, тем не менее, у нас есть, господа, за 25 тысяч, напомню, не за 50, не за 800 евро, а за 25 тысяч рублей. Казахстан, сила. Смотри, вот оно. Вот сотый бампер. Одной не хватает, это ерунда, все. А, она уже на саморезах. Да. Это по классике. Короче, вот она. Нет. А, нет. саморезы с той стороны еще. Вот собаки сутулые. Ну, короче, сотый бампер, вот, видите, нижних воздуховод вот на этом месте заканчивается, все. Нормальные сотки. А здесь заужение. И в эске вот так идет, чуть фартук еще другой. Короче, это нам не подойдет, это убитое. Они отдельно продаются, они стоят муку, это все ерунда. Да? Да. Тут еще парадокс с донором. Изначально его взяли ребята под проект. Они хотели взять все от Allroad и вставить в сотку. И получить 2.7 битурбо там на 400 сил на чипе, в общем-то, да, аналог эски. И типа донора особо трогать не предполагалось, потому что у нас вроде все есть. В итоге там уже нет половины салона, все раздербанено. Иногда ребята смотрят у донора, как все прикреплено, чтобы также прикрепить там. В общем, решетки дай купим. Ладно, здесь не варик оказался. Яр, самое главное, что нам нужно, кулек. Мы сейчас поймем. Мы сейчас поймем многое. Давай. Надо кулек. Моя ставка, что он не влезет. Потому что кулек, был очень уверенный. Напомню, что штатный кулек, здесь штатный интеркулер, то, что после турбины у вас охлаждает воздух, он маленький, квадратненький, висит вот здесь под углом. Это что-то вот типа вот такое. Вместо него у нас сейчас вот это вот заедет, там авианосец. Михаил, как бы вы оценили репутационные риски при установке этого кулька? Мои? Да. Без потерь. Потери нет. Угу. Нет, так я понял. Че, бампер снимать? Да? Все, стяжки держат надежно. Погружай его туда. Да не, ну это борщ. А остальные-то радиаторы, они в принципе... Они тоже есть. Да, Они есть. я в курсе, они есть, да, но они нам больше не понадобятся, потому что... Это ровно под вентиляторы, все. То есть радиатора у нас больше не будет. Ну просто куль очень... Такой куль на втором маркасе перед бампером, когда висит, это нормально. Просто перед бампером. Да нет, Угу. А еще кондейный давай теперь сюда. Вентилятора нет. Угу. Он же приехал, кондейный. С минуты на минуту. должен Ну, приехать. как ты думаешь, нам продолжать? Нужно до конца продолжать. Вентилятор не влезет просто. Ладно, вентилятор. Эта машина не для пробок. Она создана для свободы. А кондей без вентилятора не будет работать. Тут жаль. То есть помимо огромной турбо у нас еще огромный кулек. Вот это наши две проблемы. Да, это надо как-то еще завести. Но в таком формате вот накидал так, даже сверху планочкой прикрыл, смотри, и вроде поехало. Сейчас. Ну вот как-то так и срослось, да. То есть тут еще кондейный, ты понимаешь, он просто вот сюда. Ладно, тоненько, кондей. Да все равно, он вот только под него место и есть, все. Кондейный это сантим, 1,5. Да. Я могу впритык прижать к радику. Ну, допустим, здесь мы можем усилитель подрезать, типа. Ну да, допустим. Но это сверху, снизу нам уже ничего не... То есть смысла не имеет, соответственно. Можно сделать кулек не жидкостный, а ниже и поднять его, соответственно. Тогда он идет вперед. Не уйдем, он сейчас на бампере стоит. Да, но если ниже, я имею в виду ниже сам кулек. А, это да. В 2 раза его так 150 вот, типа. да, типа приземлить, и тогда он будет стоять вверху. А может мы кулек развернем, пайпы наверх в лонжи упрутся, никуда. Да что ж такое-то? Короче, все происходит ровно так, как мы и планировали. Это самое главное. Давайте вот так, давайте мыслить оптимистично. Мы думали, что кулек не влезет, я думал, что кулек не влезет, кулек не влез. Все по плану. Самовнушение все-таки великая вещь. Так, приехал радиатор кондея. Сегодня события прямо развиваются очень стремительно. Да, он тонкий, но что толку? Я тоже, как говорится, но это не поможет. Ну, допустим, это так.
Да, надо взять кияночку, как бы и это, что-то там наладить. Ну все, это виллы. Да, ну короче, а тут смысл, вон он, они уже все, расклинило их, они не ходят. Проще говоря, все нормально, если бы не кулек. Ну потому что его здесь не было по штату, и по ходу место было рассчитано. Да, и еще проблема, что есть штатный впуск воздуха. Он у нас идет типа вот так. По-моему, типа вот так, туда в короб. Он еще должен здесь сверху пролезть. И, во-первых, вот это сечение явно меньше, чем нам надо, но мы, допустим, можем сделать один впуск воздуха, один впуск воздуха прямо здесь, штатный, а второй в коробе, там еще один куда-нибудь в крыло запустить, второй. Таким образом, получить нужное сечение, потому что здесь-то дупло 102-е. Да ладно. Да, ну там, по-моему, осушитель же, я забыл тебе сказать. Здесь еще и осушитель? Ага. Вы серьезно? То есть у нас есть макет, примерный колено, который как бы вот так делает винч, смотри. Но нет, и просто это макет. Просто чтобы вот люди примерно понимали, что здесь будет тесно. То есть оно будет по-другому, но как бы вот фара, вот трубка, вот сюда кондей с какими-то своими трубками, здесь осушитель. Сколько можно? Бедная левая сторона такая уже там правая, то есть все прям хана. А, еще тут же воздуховод, не забываем, вот про это, вот еще, вот тут как-то, да, неважно, короче, все, давай вот туда все это закидали, это невозможно. Зато с турбо как все... Зато турбо-то какая, прямо. Вариант 1, это мы просто оставляем вверх патрубка, полупатрубок сверху, чисто для стока, а тут остается дупло вот так, и тогда у нас все налаживается. Ну, это такой недолговечный, я бы сказал. Мы в дерьме. Вот это главный тезис этой серии вообще. По уши причем. Вообще ничего не подходит. Значит, на фоне всей этой истерики у нас есть и позитивные новости. Мы продолжаем вам знакомить с технологиями 90-х. Дело в том, что в 90-х, ну, по крайней мере, в большинстве комплектаций сотки, я не помню, чтобы был брелок, который открывает с кнопки центральный замок. То есть радиочастот не было. В 80-х я помню эти штучки. Вот здесь такие были сенсоры, которые, подходя к машине, вы могли кнопку нажать на ключе, и сенсор это инфракрасный свет это воспринял бы и открыл бы замки. Здесь такого не было. В сотке был просто ключ, без кнопок, без ничего. Но были функции такие, как у вас на брелке вашей новой какой-нибудь BMW. То есть мы, допустим, у нас открыт люк, обратите внимание, вот по этим рогам видно, и опущены стекла. И мы машину закрываем. Просто с ключа, как обычно. Вот мы замок опустили, ключ держим. Закрылся люк и поднялось стекло. Потом мы, допустим, подходим к тачке. Мы... Нет? Не подходим. Это только в одну сторону. Открываем, включаем зажигание. Я понял. И опускаем все как было. Но, в общем, функция закрывания стекол и люка с центрального замка есть. То есть то, что вы сейчас делаете, отходя от машины, зажимая кнопочку «Закрыть замок» и держите ее, и у вас поднимается, это еще программируемая функция, не в каждой машине есть, здесь уже было, только с замком. То есть подошли, вернее, вышли из машины, нажали «Закрывать», держите, и поднимаются все стекла, и закрывается люк. Офигеть. Ну, помимо того, что мы вам еще рассказывали, что если эту ручку поднять и держать на морозе, то личинка подогревается. 91 год. 94-й, 91-го Passat, все время путаю. У меня просто все мысли в этом, что мы в беде. Вообще ничего не влезает. Господа, вот есть специальное ящерское включение. Вот это сенсор, это инфракрасный брелок. Смотрите, даже на видео сейчас будет видно, вот, как он там моргает. Сейчас. Кот сейчас спалишь. О, видите? Вот, реально видно. он моргает. Да, ты не знал? Поэтому подходите вот так, сейчас зум. Смотрите, подходите вот так. Ты не серьезно не знал, прекрасно? Ну-ка, подходите И вот так, это нажимаете. камера, что можно проверять. В солнечную погоду плохо работает. Оп, закрылось. Надо угадать еще направление. Оп, открылось. Видите, радио не было, а инфракрасное уже было. Ну-ка. А если ты нажмешь поддержишь, опустится окна? Надо проверить. Давай проверим. Держи. Закрываем. Держим с брелка. Я думаю, нет. Это инфракрасное чисто импульс дает. Бывает еще там зеркальце, может? Нет. Давай традиционное это, Да? смотри. И держим. Походу, эта фишка есть только у нас. Да. Ну-ка.
Либо же она здесь не работает. Обалдеть, у меня жирнее, Да. чем здесь, хотя это ультра жир. Это прямо супер жир, если кто не знал. А ты посмотри, Эй, вот есть крышка какой аккумулятора. Да, жили люди. АБС. Мощный какой блок. Очень. Тут-то отдельно. Это держатель, что ли, для него такой? Или просто прилеплено? Держатель. Нет, это похоже, что нет, Нет, просто. держатель. Это выщипалка. Вы чё? Но она здесь не должна быть штатна, мне кажется. Почему? Нет, Вот, вот думаешь? эти вот, да. Так все вверх, вот здесь салазки для нее. А распорка, обрати Да. внимание, такая же, И вот- абсолютно, и с вот колпачочками с краю, которых у нас нет. А вот они здесь есть. Пока Это еще. недолго. Жир, ладно. Все, зажигание включено. У нас, господа, работают теперь все плафоны наконец-то нормально. У нас, если мы включим, смотрите, если включим мы зажигание, поменяли моторчик. Сейчас спокойно, успокойся, все нормально. Моторчик люка поменяли. Сейчас он должен вернуться обратно, да? Да, он возвращается обратно и сейчас и поднялся. Вот так, в одно касание. Обалдеть. Обалдеть, смотри, каждый щелчок вызывает, вот это просто поднять, а это чуть больше, а это на 2 деления больше. Смотри, обалдеть! Обалдеть! А это вот максимум. А это полностью убрать и еще уехать назад. Я такое видел в C5, но мы-то находимся в C4. Короче, обалдеть. Эти лампочки у нас горели синим в прошлых сериях, теперь они горят, как вы видите, патриотичным, не патриотичным, а православным, желтым. Все нормально, зажигание можно выключить. Ну и потолок, самое главное, заехал. Потолок заехал, козырьки заехали, все перетянутое, все черное уже сверху. Можно сейчас, в принципе, закидывать уже даже полы. Быстренько электрику сейчас причесать и ковер накинуть. Но поскольку здесь все время все шарятся, то чтобы не было как с крышей и с дверью, которую сейчас покоцали чуть-чуть замком, поэтому полы пока решено не накидывать. Будем разбираться с мотором. В общем, дело движется. Люк, капец. По люку, знаете, какая сложность была? Моторчик, который здесь стоял от него один корпус. Внутри моторчика, вот здесь вот, ничего не было в момент, когда мы купили эту машину. Моторчики оказались здесь разные. Здесь стоит моторчик, который знает каждое положение, в котором он находится. Его надо учить, там магниты, там датчики в нем. Короче, из 2 или 3 моторчиков собрали один полностью исправный, который теперь вот эту вот всю магию делать может, которую мы сейчас вам показали. Точности как на C5 А6. А мы с вами в 94-м находимся. А C5 у нас началась с 98-го, по-моему, или 9-го года. Короче, космос. Уже тогда это все было. Я видел до этого сотки только с кнопочкой. То есть люк, он был электрический, но просто кнопка. Туда-сюда она ездила. А вот чтобы такой датчик с положениями, это уже магия для меня. В общем, в этом плане все хорошо. О! Красный. Уже, А у нас, кстати, был не но с красный. пятном каким-то в районе лобаша. Это Знаешь, что что такое? такое? Обдув. Да, и почему оно пятном? Другого цвета. Странно, почему? А у нас был такого же. Нет, у нас был этот, янтарного цвета. Ну, не, это так, красный. ну, не такого, да. И типа янтарный от Сиата, говорят. Да? А красный от Ауди, да. Заметьте, даже везде красный по цвету. Да. Ну, здесь Audi написано. Hello, все дела. Цифры, Цифры, давай. Все работает. О, успех. Все, авто, да? Не? Есть. Четко. Да, все работает. Ух ты. Все, у нас есть новый блок климата. Новый максимально, как вы видите, по его состоянию. Но он реально работает, все циферки горят. Отправили. И экранчик. подписчики нам отправили, точно, да, спасибо. Подписчики, я люблю вас. Подписчики отправили нам экранчик, который на приборке. В прошлой серии я говорил, что он не сломан, показывает температуру на улице. Подписчики отправили нам такой ремонтный. Новый, у нас все новое теперь. Так что скоро здесь будет прям рай на земле.
Четверг, господа, сегодня. Вы смотрите этот тур ровно тогда, когда мы это снимаем. Да, вот прямо аж заикнулся. Мы совсем забыли еще с прошлой серии, у нас стоит селектор КПП. Наконец-то он восстановлен. Он восстановлен из разных запчастей, которые съезжались от разных поставщиков с разными заказами. В итоге что-то там восстановлено, что-то перевтулено, что-то просто новое. И у нас наконец-то селектор КПП стал ровно таким, как и должен быть, но еще при этом... Так, он, ни первая пока, ни задняя не втыкаются по неустановленным причинам. Интересно, каким? В принципе, какая разница? Перед выездом начнется легкая суета, потому что реально, слушай, третья есть, пятая есть, первая нет, допустим, тачка стоит, окей. Задней тоже нет. Вторая есть. Четвертой тоже нет. Она требует регулировки снизу, там же регулировочные болты, которые... Еще. Пока этого никто не делал, просто вставили, да, и все. Да. И самое главное, что пока тачка стоит, это все равно возможный вариант. Это раз. И два, у нас наконец-то полностью починилась приборка. Так, значит, посмотрите, что у нас тут есть, помимо картонки, потому что появился же ковер, теперь его надо не испачкать, самое главное. Если мы сейчас включим приборку, она пишет «Окей», то есть практически уже нет ошибок. Хотя, естественно, понятно, что датчик топлива у нас просто висит там сзади в воздухе. У нас больше не показывает датчик давления масла 5 килограмм. У нас температура лежит внизу, часики, возможно, даже ходят. У нас, вон, топливо набирается в баке, видите, как плавно было сделано. Температура двигателя внизу лежит по-прежнему, давление показывает надува 0,2. Это хороший вопрос, почему так? Тут надо для начала все соединить, может что-то и наладится. Вот и масленка, все сработало. Масленка, тормоза зачиталась. Да. Окей. В общем, все ровно. Единственное, чего пока не хватает, это того самого мониторчика с температурой, про который я говорил в прошлый раз. Но он, ребята, только что приехал и уже появится. Тут еще случайно, а может и нет, проходил мимо премногоуважаемый подписчик. А тебя не было, Кирюх, ты даже не знаешь, случайно или нет. В общем, заходит мужчина в очках и говорит: пацаны, вы вообще ребята, молодцы. У меня, кстати, тоже как-то раньше была S4, и для этой S4 я ее в свое время продал. Но покупал кучу разных прикольных ништяков супер редких. Думал, что куплю снова S4, но не купил, потому что ценник космоса, и я смотрю на вас, и типа нафиг надо, если честно. Но вы держитесь, молодцы, и на всякий случай он принес нам те ништячки, которые дорогие покупал для своей тачки, но не срослось. Это набор некого эксклюзивного пластика под капот. То есть есть вот такая пластмасска, которая должна стоять там внизу и закрывать некоторые провода и трубки, чтобы все было красиво. Есть вот такая пластмасска, но она оказалась у нас тоже есть. Она закрывает ремень генератора, соответственно, и так далее. Вот это еще дополнительно здесь она стоит, но у нас она тоже есть. И есть еще пластмасска, которая закрывает топливную рейку. Это все наша битва за сток получается, потому что вот так оно, конечно, тоже выглядит вроде как завод, но под пластмасской, естественно, оно выглядит гораздо нарядней. И какая-то уникальная пластмасска, которую я до этого не видел ни разу в жизни. Даже никаких фотографий хай-энд мотора и так далее, она ложится вот так все сверху на воздушный фильтр, прикрывает даже часть топливного фильтра и вот так вот аккуратно располагается. Из этого всего мы, наверное, у мужчины будем приобретать вот эту пластмасску и вот эту пластмасску, две, они хорошие, это у нас была. А под этой у нас, ввиду того, что немножко изменилась схема с вообще проводкой, с топливной под капотом, этой пластмасской нам накрывать оказалось нечего, поэтому вот эти две мы ему любезно вернем, но все равно на самом деле огромное спасибо, потому что вот таких штук я даже не видел, и учитывая, что у нас все-таки есть некоторые нештатные элементы, нам чем больше их прикрыть, тем получается лучше. То есть так капот открываешь и прям совсем завод. Также у него, по-моему, была крышечка, которая закрывает форсунки, да, Ярослав, он говорил? Вот это вот 20В сюда. Многие нам говорили. Но она, во-первых, не влезет под вот эти вот катушки, под наши. Не форсунки, а катушки, вернее, да. Она не влезет. Крышка под форсунки-то вот как раз он и дал, да. А крышка под катушки сюда, она у нас просто не влезет, потому что эти катушки, во-первых, они больше, чем штатная так называемая кассета, потому что здесь такой моноблок идет с завода. Из сразу 5 катушек, которые сюда вставляется. Это раз. Два, эту крышку обычно все снимают, потому что под ней получается высокая температура, и штатная кассета от этого лопается, трескается, начинаются пропуски. Поэтому у более-менее уже подготовленных и опытных ваговодов этой крышки нет, просто потому что она конструктивно мешает. А так, да, здесь было бы написано 20В турбо. Или 20В, по-моему, турбо там и написано. Но неважно, в общем. Мы сделаем без нее, потому что и сами по себе катушки красивые, нарядные, и это не является нарушением закона, потому что оригинал уже не купить, а это его заменитель R8. Когда мы купили эту машину, здесь
Да. Здесь не было кондиционера вообще в этой тачке. То есть все, что было связано с кондиционером, было снято. Не было радиатора кондиционера, не было осушителя кондиционера. Вот он. Он куплен новый. Причем, обратите внимание, есть логотипы Мале, Бехар, Made in China. 3 кита, на которых держатся автопроизводители. Это вот 2 немецких названия и одно сделано в Китае. Поэтому, как вы понимаете, купить его не проблема. И на разных фотографиях этот осушитель стоит по-разному, то есть с разными двигателями. Он конкретно, он может стоять здесь, он может стоять здесь, он может стоять здесь. Поэтому в нашем случае, видимо, решено экспериментировать. Вот где он встанет, там ему хорошо и будет. Здесь, как мы уже в прошлой серии, в начале этой серии, вернее, вам говорили, есть уже и воздуховод, и пайп, и турбо, и так далее. Но сюда он уже никак не помещается, но сильно повезло, что действительно в разных модификациях он мог стоять абсолютно с разных сторон, и таким образом он сюда без проблем помещается. Собственно, также к нему будут подходить еще трубочки, уюбочки. Вот они сейчас, секунду. Трубочки здесь у нас причем стояли же, да? Это с этой машины. Да, она, конечно, не использовалась, но тем не менее она была. На ней даже он сохранился логотип 134А. Это хладагент. И где-то она там, короче, сзади вот так вот будет, типа, отсюда туда выходить, или даже, возможно, наоборот, что в целом, наверное, вот так она, да, как раз. Проход моторного щита как раз, да, вот, точно. Она вот там встанет, и где-то возле нее, вот здесь, видимо, осушитель, типа, вот сюда вот так залетит. В общем, вроде все складывается. Перекись водорода приезжает завтра, поэтому в этой серии не будет, а в следующей серии будем отбеливать, в общем, все, что видим, чтобы бачки у нас наконец-то стали светлые. Перекись водорода закупил, 5 литров, жбан. Не стоит ничего, но долго едет, оказалась вещь редкая. Планка это еще не покрашена, красить ее в цвет или черный — это хороший вопрос, пока не знаем. Может быть и черный, может быть и красный, надо посмотреть, кто во что красит. И с донора, которого вы в этой серии уже видели, снимается еще 2 пластмасски. При обследовании бедного донора, который, напомню вам, должен был остаться почти нетронутым под другой проект ребят из Crew, было обнаружено, что у него вот в багажнике есть такие чехольчики на петли. Они в том числе скрывают под собой там проводочку, небольшие трубочки, то есть вот это вот просто вот. А у нас оказалось, что их нет. И посмотрели первые видосы, их реально не было. То есть тут просто была голая петля. Ну, соответственно, чехольчики с донора переехали к нам. Так получается, что за счет других машин мы насыщаемся некоторыми богатыми опциями в виде того пластика под капотом, пластика здесь и так далее. Может, что-нибудь и соберем эксклюзивно жирненькое. Мелочи приятно. С экранчиком этим возникла на самом деле еще трудность какая. Во-первых, помимо того, что его не найти, нужно перебором скупать все приборки, которые вы только найдете, чтобы приборка еще была нормальная, с бортовым компьютером и с этим датчиком температуры. Так и сам датчик температуры уважаемые подписчики прислали. Спасибо огромное тебе, добрый человек. Помимо этого, датчик температуры еще был с неработающей подсветкой. Александр только что, сейчас, как вы видели, впаял диод от какого-то старого модема, программатора или чего-то там USB-шного в датчик температуры. И теперь у нас есть, показывает. Показывает 22. Насколько это точно, непонятно. Понятно. Знаешь почему? У меня с собой есть градусник. Сейчас, секундочку. У меня реально с собой... Да, сейчас. Я сейчас все объясню. A few minutes later. Короче, градусник у меня в другом рюкзаке. Я сейчас не готов объяснить почему, но у меня в одном рюкзаке всегда с собой есть градусник. Такой большой прям, вот с красной этой штукой. Ну прям, чтобы уверенный был. А во втором рюкзаке у меня нет градусника. Так что я сегодня беззаботный и не знаю, какая температура на улице в рюкзаке. Вот, не обращайте внимания, но мы надеемся, что где-то показывает рядом. Учитывая, что Ярослав надул уже 1,6 промилле при допустимых по закону 0,1. 32 уже. 32 промилле. Идем на рекорд. Нет, падает, Ярослав, буст падает, давай. 42 максимал. 32,5. Ну, где-то очень похоже, на самом деле, потому что дыхание, оно обычно такое и есть. 33.
четко и падает обратно где-то до 22-21,5. Учитывая, что на улице сегодня 21, я ехал вроде, показывала на самокате мне. Так, неважно. Очень много странной информации. Самокат показывал? Да. Все в порядке, короче. Да, работаем вместе с датчиком. Все здорово. Спасибо еще раз уважаемым подписчикам. Из того, что обидное в этой серии, это то, что не удалось решить ничего по радиаторам, но там уже идет сварка. И следующую серию мы начинаем прямо ровно с того, что у нас уже готовая кассета радиаторов начинает сюда залетать. Ну как готово? Еще нету радиатора, интеркулера нету. Вот чего нет, самое главное. Но радиатор кондея с основным радиатором тоже уже в общей кассете с вентилятором уже сюда сядут. И относительно этого будем плясать на тему, куда девать кулек. Самое главное, какой он делать. В крайнем случае, кулек можно сделать жидкостным всегда, перейти на воду. То есть оставить, опять же, 2 кулька водяных здесь и здесь, водянку и уже теплообменник и так далее пустить сюда. То есть это удобно тем, что вы можете, по сути, радиатор размещать, ну, почти где угодно. 2 маленьких водяных, главное, будет по бокам, как у всех современных модных машин. А теплообменник, условно, можно уже куда угодно вставлять. Эта задача решаемая. Но хотелось бы, конечно, сделать все гораздо меньшей кровью, попроще и с обычным воздушным интеркулером. Причем, естественно, фронтальным, чтобы все нормально у него было. С другой стороны, кроме фронтального, здесь вариантов других особо никаких нет. И уже почти готова электрика. То есть, как мы говорили в прошлой серии, то есть в этой она дособиралась. У нас уже, как вы видите, работают датчики. Осталось все это, опять же, причесывать косы. Пол уже залетел, то есть косы по низу уже причесаны. Приборка уже на местности и работает. Значит, в следующей серии мы точно уже будем пытаться собрать всю морду. И в следующей серии уже можно будет пробовать ставить торпедо, потому что вся проводка там же уже практически разведена. И, возможно, салон, потому что он уже должен быть готов, но по салону, опять же, большие вопросы, есть ли его смысл сейчас физически сюда вставлять. Читая комментарии, опять же, последние, что я хотел еще в конце сказать, что многие люди пишут, что, ну, типа, офигенный сериал, Audi S4, спасибо. Но в противовес им некоторые другие люди пишут, что все-таки это не так интересно, как Понторезка, потому что Понторезка была сделана из расчета, что денег не было, и мы действительно выживали с рейнджом как могли, поэтому многие решения были через «не могу», просто рабочие, чтобы сейчас мы куда-то поехали, потому что других вариантов не было, как, собственно, и самих денег. Здесь, типа, ситуация, как написали, все включено, или ситуация, когда, в любом случае, мы бессмертные, ничего не может пойти не так, потому что все может быть куплено по 10 тысяч раз и так далее. Но я просто хочу сказать, что соль этого проекта, она изначально была не про деньги, не про то, сможем ли мы и не сможем. Соль этого проекта изначально была в том, что понятно, что сможем. Вопрос, какой ценой. И в этом проекте мы пытаемся вам показать то, что деньги здесь не решают абсолютно ничего. Сколько бы денег у нас не было, и сколько бы мы всего не могли купить просто за любую цену там из Европы, новый оригинал, достать из Америки и так далее, здесь это не спасает. Потому что некоторых запчастей просто найти невозможно. И некоторые варианты, например, с тюнингом эти двигателя, хотя они уже и пройдены, вроде и найдены, но все равно это новый путь. Хотя и уже и все дороги пройдены, как я объяснял много раз в этом видео. Но выясняется, что те дороги, которые были пройдены 5 лет назад, в этом году заросли травой и их нет. И идти приходится обратно в чистое поле. И опять же, деньги не спасают. Тут именно самое сложное, понимаете, что вот эта рутина. Когда вроде все есть, все можем достать, все решаемо, помощь подписчиков, огромная ваша поддержка, опять же, то есть приезжают те детали, которые, я не знаю, возможно ли их найти в принципе, если нет такой аудитории. Потому что некоторые детали нам просто вот находят из закромов, которых нету на площадках по продаже БУ запчастей ни здесь, ни в Казахстане, ни в Европе, нигде. А люди говорят просто, вот у меня вот нашлось вот это вот, где вы сможете найти? Я не знаю, какой поисковый запрос должен быть в любой системе, чтобы найти вот такой пластик. Возможно, где-то это найдется, но это практически невероятно. И понятно, что в обычной жизни это просто все заняло бы 5-7 лет, возможно. Или просто не было бы закончено никогда. То есть соль этого проекта именно в том, что деньги не панацея, а решает именно вовлеченность ребят из Крю сюда, которые здесь живут, ночуют, поднимают все эти схемы, терабайты материала, противодействие рутине.
когда вы делаете одну и ту же машину, уже получается 4-й месяц, очень сложно заниматься одним и тем же 4 месяца каждый день. Это мозолит глаз. Есть яркие примеры, как машины, которые стоят у меня в малярке, да? Чайка 14, которую в итоге сервис не смог перемолоть, и Славик там не затащил, потому что это одна и та же машина, которая убивает тебя изо дня в день. Пример 21-й Волги, которую Костя машина людям также затащил условно уже, потому что там была супер мотивация из-за чудовищной огромные несоразмерные деньги, потому что она его уничтожила. Нельзя год заниматься одной и той же машиной. Человеческий мозг не может это воспринимать. И здесь ребята 4-й месяц с ней живут в обнимку, и это также уничтожает им мозг. Но они пока этому противодействуют. И это очень здорово. Вот про это история. Поэтому и проекты многие длятся 5-7 лет, и потом не могут закончиться, потому что человек просто не способен долго заниматься в стену ничем без видимого результата. Вот сколько мы с вами уже 3-ю серию, мы примерно возле одинаково собранные машины пляшем. А сил за это время в нее ушло столько же, сколько и в обычные уходит за 3 серии. Но результат не так ощутим, как раньше. В этом вот вся проблема. Это не крупноузловая сборка. Вот про это, собственно, и есть проект. Что перемолоть вот это все, это и есть сверхзадача, которая получается далеко не всех, и неизвестно, получится ли у нас. Хотя, конечно, мы все понимаем, что должна получиться, успех неизбежен, но срок наступления этого успеха будет не завтра и не через месяц, я это уже понимаю, и так далее. А задача наша, в том числе с ребятами, моя, операторов, монтажера Игната, перемалывать каждый раз эти серии, каждую неделю, которые снимаются по 3-4 дня. Это вам не тест-драйв, который ты за 3 часа снял и за 1 день смонтировал, и у вас вышло новое видео, вам есть что смотреть. Мы также одно и то же смотрим, монтируем, выжимаем материал, думаем, как это все можно показать, хотя мы топчемся вроде как примерно у одинаково комплектной машины. Тут у каждого из организаторов, у каждого из участников этого проекта есть своя сверхзадача, которую у нас пока что получается выполнять. Но все это уже через не могу. Это уже превращается из разряда весело, месиво, сейчас соберем и сделаем тачку, в масштаб преодоления уже и физического, и психологического, и иногда по деньгам, и иногда как угодно. В общем, да, то есть мы тут все, честно говоря, очень стараемся сделать хорошо. И это, если честно, это сложно. Это не дешевки. Это не кринж-проекты, это не тест-драйвы. Это то, чем надо заниматься каждый день, и то, что не дает тебе такой психологической отдачи, как хотелось бы. Но однажды это все окупится. И поэтому вам еще раз за это отдельное спасибо, потому что мы честно удивляемся, как вы, в том числе, как и мы, тоже все это терпите, смотрите, сопереживаете, оставляете свои прекрасные комментарии. Поэтому вся вот эта инфраструктура вместе с вами, нами, операторами, монтажерами, Ярославом, Кириллом, Александром, ребятам, слесарям, именно все это вместе только так и работает. И, возможно, по-другому бы это не сработало вообще. А особенно благодаря тем людям, которые находятся, присылают и великим транспортным компаниям. Они просто, как писали, что вся интрига сводится к тому, что приедет запчасть или нет. Нет, господа. Все это гораздо сложнее и гораздо тяжелее, чем вам кажется. Поэтому спасибо вам огромное за внимание, за то, что вы смотрели эту серию. И до встречи в следующей через неделю, которую мы опять будем снимать 4 дня. И еще чуть-чуть нам просто отдохнуть, передохнуть. Спасибо. Удачи и пока. Я все равно хлопну.